Выбрались сегодня на прогулку втроем. Сначала идем по железной дороге. Скоро будет мост через реку Удбичную или Удбичную. Хотим там сидеть, костерок пожечь. У Выворотня немного уже. Ну, часто бываем. Хотелось куда-то в новое место сходить. Здесь так место интересное. Видите, вот слева большая гора. Справа низина, и там пруд. Если они уже разношены, то все равно сюда. Вот. Вот там туда. Андрюха, вспоминай поездку. Нормально все. Сугробы по пояс, это норма? Велосипед, ну когда они его. Сейчас подожди, домой сбегаю. Но с велосипедом удобнее, меньше шансов утонуть в снегу. Ну да, на него. А, облокотился и норм. У тебя ног нет, чувак. Нету, на фотографии нету. На фотографии нету, фотография не врет. Ну вон дорогу для меня пробили. Ну вот, двигаемся. На улице идет отличный снежок. Похоже, там застряли. Речка Удбичная. Мы ходили летом вдоль нее в поход. А даже ее видно зимой. Воду можно пить вполне.
Вот решили мы здесь зайти в лесок. Сейчас возьмем немного бересты, если есть. Да, я там не слышу. Прошли по снегоходной дорожке. Не ожидал, что она здесь будет нормально. Там, похоже, мелколесье какое-то начинается справа. Сушим много. Сейчас найдем место где-нибудь, остановимся, костерок распалим. Чай попьем. Вот такой вот сегодня лес. Не густой. Довольно редкий. Я как-то редко в таком лесу бываю. Вверху лес. Верховой. Это вот такая вот. Ой, лес, говорю, ветер верховой. Она и вымазаться так хорошо. Ну вот не вымается, значит не оставим. И вот решили остановиться вот здесь. Есть, потому что сушина лежачая. На ней посидеть можно будет, и из нее можно сделать дрова. Развесили рюкзаки. Здесь пока вот сейчас вытопчем, берем снег, очистим сушину. Там вот виднеется мост. Да. Ну, начали. Прошло, наверное, минут 10-15. Садить-то ее не в таком состоянии надо. Ель на Новый год. Стемнело, мы попили чаек. Ой, ничего не видно. Вот там видно. Вот костер. Много, ну ничего. Нормальные палочки, просто не умеешь их готовить. Да, конечно. Просто они сырые. Не ем палочку, тут не люблю готовить. Какой-то хаотичный костер. Костерок отлично разгорелся.
Встали. Ага. Глупая затея была, наверное. Туда пойти. Нашел чисто мать когда снимать. Нормально. Опа. Ох, как жару, к сожалению, камера не передает, ноги вообще просто течет. Ботинки тебе не снять, бот. Снять нормально, я их наоборот в нормальную форму привел, смотри. Угу. Ровненькие какие. Пока да. Ровненькие. Ну, костер совсем разошелся. Похоже, там еще и поезд едет. Ладно, еще посидим немного, да скоро будем собираться. Ну что ты вот моргнул, как всегда. Вот не двигайся, вот тогда 13-я, блин. Ты двигаешься. Че, мы на одной 30-й не... Ой, какой, на 30 секундах наоборот. Давай, смотри сюда. Раз, два. Прям все искры на тебе попались. Нереально, но мне попали. Все, собираемся в обратную дорогу. Там тут хрипит в темноте, непонятно. Ничего не видно уже стало. Снимать бесполезно. Да. На самом деле я показывал. Много чего показывал, но не видно. В общем, все, пошли мы домой. Сейчас фонарик загорится, будет видно. Если надо, могу подсветить. Да нет, все, ладно, что. Пошли, потопали.